Добрый день, дорогие друзья! Хотел представить вашему вниманию очередной наш шедевральный комплекс. В нем мы видим 4 объекта. Это коптильная камера, барбекю-зона, русская печь и казан. В принципе, такая монолитная, такая капитальная вещь, такая мужская, для мужских посиделок. Здесь можно зажарить шашлычка с красным винцом, здесь рыбка, мясо закоптить. Здесь у нас русская печь. Русская печь — это вообще моя любовь. Здесь мы можем и пиццу, и мясо, и картошечку с овощами. Все, что душе угодно. Это вот просто русская печь. Это вообще очень универсальная вещь. На самом деле, иной раз я и шашлык в ней делаю. Вот. Здесь казан. Казан — это, конечно же, классика. Классика — это, конечно же, плов. Заказал печку в компании «Мой мастер». Ребята сделали просто офигенную печь. Вот. Собственно, очень доволен и рекомендую компанию «Мой мастер». Обращайтесь. «Мой мастер печь». Мы сделаем изделие вашей мечты.